Налево. Направо. Еще налево. Ой, какой жрачкан, сейчас буду жрать. Что, совсем оборзел? Ты тебе тут что ли положили? Иди сюда. Яблочное вино. Здорово, дружище. Пошли нажираться, а я своей бабке ничего не скажу. Че, торта не хочешь? Ну и нахер, она еще купит. Это к херам собачьим. А, с оливками надо закусить. Это что за хрень пристала? Снимись с меня. Да что ж это такое? Задолбали, спать не дает. Ну сейчас пиздюли у меня кто-то получит. Пошел нахер с моей хаты, чтоб я тебя больше здесь не видела. От тебя никакого толку. Так, ну здорово. Опять что ли всю ночь бухали? И закуска целый холодильник. Ай, заколебалась убирать. Нахрена вообще пол себе зеркальный покупала? Надо было обычный деревянный купить, да и все. Меньше бы тут рачком ходила. За тобой должок. Ты мне еще мой телефон не отдал. Но если я найду, тебе точно пиздюлей дам. Сейчас я кому-то пиздюлей дам. Лучше расскажи мне, член моржовый, что ты тут устроил? Посмотри, что ты наделал. Я тут рачком целый день ползала, а он просто пришел, насрал. Я тебя что, не учила жопу вытирать? Ну-ка взял и убрал. Пойду хоть мазь себе куплю для задницы. Заколебалась, уже все болит. Если я здесь увижу хоть одно грязное пятнышко... Я все понял, я пиздюлей получу. Ай, ёпта, что тут этот сраный кот делал? Даже надо было так унитаз загадить. Слышь, блохастый, ты тут кота не видел? Нет, мэм. Ах ты ж скотиняка, иди сюда. Слышь, а ты не сильно прибурел? Ну ладно, раз так сильно хочешь, что я... Не против. Ой, слава богу, надеюсь, он меня не догонит. Надо закурить. О, благодарю. Что? Как ты меня догнал? Не забывай, ты ко мне не прикасаешься. По контракту. Я на этой остановке выйду. До свидания. Все, надеюсь, он меня больше никогда не... Вот, это куличок. Сейчас будем жрать. Да что это такое? Совсем обнаглел. Это моё.